Замовимося от здесь, смотрите, параллельно фонда, давай. Шановний, я вам пояснюю, забороняється. Законодавцем України ходить в балаклава. Ребята, на це передбачено, адмін відповідає. Зачем ви одягаєте ці балаклави, щоб потім були заробляли? Не надо. Це нормально.

what the которые не дали большевистской армии пройти дальше, задержали. их. Э, героев круп должны мы помнить, потому что, ну, как сказать, это наши герои. Героям тут третий. Слава, слава, В данном случае мы имеем имперский флаг, российской э, российской империи, мы имеем советский флаг. И также современный флаг Российской Федерации, который в 1921 году Петр I скопировал с голландского другого флота.